У меня в руках контурная подсветка, и на ее счет существует два мнения. Кто-то говорит, что это лютый колхоз, а кто-то говорит, что это нормальный способ улучшить салон машины. Ну, если он тебе наскучил, так, давай выключим свет и посмотрим, как же она светится. Смотрите, то есть вот эта вот штука ставится в двери, меняется цвет с приложения, с телефона, как угодно. Это подсветка для ног. По-моему, очень красиво. Она тоненькая. Ну, давай я покажу, как это выглядит в нашем исполнении, когда мы установили эту штуковину, например, в Mazda 6. Next trick, I will die proud. What am I doing with these blades and they just got by?